Всем привет! Вы на канале Скитальца. Мы продолжаем проходить мод Ветер Времени, 8-я часть. Поехали! Так, и продолжаем мы с того же места, откуда и закончили прошлую серию. Идем к блокпосту Свободы. У них должна быть скоро пересменка. И нам, кстати, надобно переодеться. Побежали. О, здорово, чувак. Приветствую вас, я ваш новый охранник и хочу сообщить крайне важную весть. Я тебя слушаю. От бара сюда к вам направляется человек, который может представиться мной и сказать, что он новый охранник. Есть информация, что он самозванец и пытается воспользоваться моим именем, чтобы пробраться на склад и заполучить ваше снаряжение. С чего бы мне тебе верить? Я тебя вижу впервые вообще. И где доказательства, что ты наш новый охранник? Вы правы, доказать пока я никак не могу, но поверьте мне, этот человек угрожает вашей безопасности. Примите меры. Я даже не знаю. Вроде говоришь уверенно. Ладно, сталкер, ступай к бегемоту тогда. Я сам потом узнаю, что мне будет нужно. Смотри только смену свою не профукай. Понял вас. Получилось их обмануть, а теперь идемте к бегемоту. Это тот самый, который возле арсенала стоял. Я ваш новый охранник, пришел на пересменку. А, тебя Лукаш прислал? Ну тогда держи ключ, смотри, чтобы ни одна крыса не проникла. Вас понял. Вас понял. Интересно, надо подождать, пока он уйдет, чтобы проникнуть. Опа. Ого-го-го-го. Сколько тут всего. И комбинезон. И воги. Ага, что-то мы взяли. ПДА, наверное. Да, КПК наемника. Последнее сообщение, полученное от душмана. Форму надели? Изумительно. Приступайте к операции. Как говорилось, ваша задача добыть бумажки. Эти так говорить не станут, так что лучше застать врасплох и забрать то, что нам нужно. Значится, наемники. Так, мне бы отсюда все забрать. Но я все отсюда не вынесу. Хотя можно было бы продать. Ага, я на перегрузе. Да, я бы винторез забрал. Пойдемте обратно к каске. Отдадим ему этот КПК. Что скажешь, брат? Синяк. Эй, а ну постой. Ты про этого человека говорил, что он самозванец и хочет путем обмана доступ получить на наш склад? А что такое? Ты не отвечай мне тут вопросом на вопрос. Я четко спросил, ты говорил про этого человека? Ну давай теперь второй. Да я тут ни при чем. Ты мне еще тут обманывать будешь? Человека, который стоит передо мной, я уже видел. Но я не знал, что он устроился работать у нас охранником. А вот твое рыло я вижу впервые. И ты мне жуть как не нравишься. Ну короче, сообщение нашему главному мы уже отправили. Ты пока тут подожди. Будем пока оформлять протокол по уголовному делу, статья 158. Шучу. Не дали нам выбраться. Ну говори, сталкер, что забыл на нашем арсенале? Зачем путем обмана ты решил получить к нему доступ? Мне нужен был КПК наемника, так как наемники украли важные документы. Ты долго помогаешь? Я помогаю ученым. Ну-ну. А почему тогда видели, как убили именно долговцев, а про ученых вообще слышу впервые? Их наняли ученые, так как долговцы несли им важные научные сведения, но на них напали наемники. Поэтому мне нужен был КПК одного из них. Допустим, я тебе поверил. Что ж, повезло тебе, парень, что никто не пострадал. Так, придется мне пока изъять у тебя этот КПК, так как сам понимаешь, что он теперь принадлежит нам.
Ну я не такой зверь, как Лукаш. Поэтому иди на все 4 стороны, мы тебя отпускаем. Но учти, увижу еще раз, что ты тусуешься возле нашего арсенала, мы тебя скормим кровососом в деревне. Хорошо, я вас понял. Ну хоть не застрелили. Сталкер, это Воронин. Ты где пропадаешь? Иди сюда на базу, нам важная информация поступила. Так, а теперь бежать к Воронину надо. Ну давайте сначала смотаемся по вот этим 2 заданиям. И мутантов ликвидируем, и посмотрим за предателя. Хотя не знаю, подпустят к Лукашу нас теперь или нет. Брат, а ты на чем играешь? О. Нормально. Ну это аномалия. Побежали. Так, ну давайте с мутантов начнем. Плотно. Еще и карлик. Ого. Карлик шахет. Этих карликов к себе. Не понял. Ага. И шел на одну миссию, а получилась другая. Проследить за Степаном. Или Степаном. Куда он идет? Ой. Ага, тут походу наемники. Убить наемников и стукача. Ну давайте бронебойки зарядим. Ну где-то еще один человек. Опа. Кто такой? Косой. Стой, сталкер, не убивай. Говори, куда смылся доносчик. В Лиманск или Рыжий лес. Отсюда никуда больше дороги нету. Не убивай, прошу. И как я теперь найду его? Ну, я честно не знаю. Мы выкупали сведения у свободовцев о лабораториях в зоне. Мне не интересно, что вы делали. Говори, где Степан, или пристрелю. В Лиманске или на Янтаре. В Лиманске группа Сатрапа, на Янтаре группа Пса. Но о них давно уже ничего не слышно, так что точно не знаю. Уверяю, это все, что я знаю. Ясно все с тобой. Ну ладно. Давайте пощадим его. Надеюсь, это нам боком не выйдет. А пока полутаем. Так, ну группу Пса на Янтаре, по-моему, мы убили. А вот в Рыжем лесу не помню, что были наемники. Так, нам бы где-то разгрузиться. Что это, бандиты с кем-то стреляются? Ну вот теперь точно пойдем зачищать мутантов. Кем вы тут стреляли? Куда-то все идут. Кто это там лежит? Сталкер? Коготь. Брат, спасай. Век не забуду, мужик. Держи аптечку, только ты сейчас будешь... Ну вот и все. Хотя он нам же жизнь спасал. Может перехерачить этих бандитов?
Значит, тогда сейчас перехерачим этих бандитов. Этот коготь, он нам когда-то помог. И тем более, я так понял, по сюжету мы и так должны были убрать этих бандосов. Ну а сейчас будет повод. Какой лимончик. Кушай лимончик, падла. О, дурак. Ну вот теперь, думаю, пора уже и мутантов зачистить. Все. Так, а карликов тут нету, я надеюсь. Ну теперь можем возвращаться к Диодору. Посмотрим, что он нам отвалит за это задание. Я уничтожил логово мутантов. Молодец, охотник. Я начинаю доверять тебе даже. Вот тебе награда. Спасибо. Так, ну ладно, теперь бедем Лукашу. Интересно, нас вообще пропустят туда? Ого, артефакт. Степень. Забираем. Стукач ушел. Все-таки он стукач? Интересно. Жаль, что ты упустил его. Ты нашел информатора? Есть какие-нибудь данные о местонахождении Степана? Информатор сказал, что он может быть в Лиманске или на Интере. Я пошлю ребят проверить эти точки. Если там не будет, обыщем окрестности. Как только найдем падлу, я тебе сообщу по ПДА. А если ты что найдешь, то дай мне знать. А пока ты ничего не заработал, лишь все испортил. Понятно. Вот так и помогай людям. Так, ну что теперь делать будем? Бежать к Воронину? Ну, заодно и тайники опять же полутаем. Ладно, встретимся тогда уже в баре. Будем говорить с Ворониным. Пришел на бар, а тут у нас артефакт. Опа. Что такое? Серпантин. Но минус вес, конечно, жалко. Но так радиация минус 4 и восстановление здоровья плюс 3. Очень даже неплохой. Теперь выбираемся отсюда. Я сюда за тайником пришел. Думаю, дай гляну. Ого-го. А вот и медуза. Как раз для бармена. И ломать мясо. Мы это все забираем. Хороший тайник. Рюкзак наркомана. Да, звучащее название. Ладно, давайте сначала с Ворониным поговорим. Слушаю тебя, сталкер. Вызывали меня? Да, мы раскопали некоторую информацию. По соседству на заброшенной территории, с которой нас когда-то прогнали военные, обосновалась крупная группа наемников. И по нашим сведениям, именно они причастны к атаке на наших людей. Как человеку, уже имеющему некоторые отношения к нашему клану, я тебе даю последнюю задачу – проникнуть на их базу, убить душмана и его правую руку волкодава. Затем выкрасть документы. Туда тебя отведет наш проводник Зулус. Найдешь его в постройке рядом. Перед тем, как идти на задание, не забудь запастись медикаментами и вооружением. Возможно, придется несладко. Ты можешь действовать в одиночку, либо же я с тобой отправлю 2 отряда своих людей, выбирай. Давайте лучше в одиночку. Дело твое. Инструкции я тебе уже рассказал. Теперь обратись к Зулусу, чтобы он отвел тебя. С Зулусом мы обязательно поговорим, но сначала я хочу сходить к бармену и залутать тайник. Еще один. Так, медуза. Отлично. Ломать мясо. Давайте сразу и сдадим его тоже. Артефакт чипсы. Давайте возьмем. Правда, я такого артефакта еще не видел. И шторм. Подождать в укрытии.
Кончай уже, Рихтер. Ёпси, шторм закончился. Я пока был в баре, где-то видел артефакты. Интересно, что это у нас тут? Ага, медуза. Где-то был еще один, но я не помню где. Так, ну ладно, говорим с Зулусом. Прям тебе древнегреческая трагедия. Живая душа в царстве смерти. Мне нужно в западную часть завода. Это ты тот военный, да? Воронин мне доложил о тебе. Знаешь, что места там очень дикие, и тебе может прийтись, мягко говоря, не сладко. Но раз уже решился, я тебя туда отведу. Как справишься с тем, о чем тебя попросили, я отведу тебя обратно. Понял. Так, вот мы и на основной базе долга, я так понимаю, бывший. Квестовые персонажи. Убить волкодава и душмана. Пошла жара. А кто это такой тут? У кого жопка торчит? Оп ты, бля. Вот это он мне прописал. Ладно, попытка номер 2. Кто-то наемники с калашами, не канон. Давайте потихонечку продвигаемся. Стелс-миссия получается. О, это джишкой. Бляха-муха. Ох ты! Это ты меня напугал, придурок. Подкрался. Это еще что такое? Вертолет? Кому он гасит? Блять, под крышу надо. А ну-ка бронебойки зарядим. Вот вертолет, нормально. Стой. Вот и все. Закончился. Продолжаем зачистку. Так,
Уже на 63 килограмма себе насобирал. А вот и душман. Душмана мы убрали. Остался волкодав. Либо мы его тоже где-то пристрелили. Да ты там гасишься. Ладно, лови прикол. Ого! Подлетел. Нормально я их гнездо тут разворошил. Вроде все. Всех зачистил. Куда-то собрались работяги. Только вот что-то я трупа волкодава не видел. Либо как-то невнимательно посмотрел. Ну и будем сейчас обыскивать местность. Быстро мне эти гранаты. А, вот этот и волкодав. Он тут вначале на блокпосте стоял этом. Ну ладно, ищем дальше. Так, а вот и ящик. А в нем документы из X7 и X10. Папка с большим количеством различных графиков, отчетов, таблиц, рисунков, сплошные термины, формулы, теоремы и так далее. Большинство информации из этих файлов будет понятно лишь научным специалистам в соответствующих отраслях. Содержит документы, понятно. Документы из X5. Так, тут то же самое, и тут то же самое. Забираем. Дождаться проводника. То есть нам прямо здесь стоять. Ага. Сталкер, задание выполнил? Но если что, иди к выходу, проведу тебя назад на нашу базу. Идем. Вертолет упавший. Не знаю, побродил я тут, ничего особо не нашел. Так что двигаемся обратно к проводнику. Ну что, сталкер, с успешным завершением тебя. Давай отведу на базу. Идем. Все, вернулись мы в бар. Поговорить с Ворониным. Ну идемте. Занесем ему документы заодно. Слушаю тебя, сталкер. Я принес документы. Цели ликвидировал. Замечательно. Давай их сюда. Посмотрим, что в них. Что там? Удивительно. Ты принес не только документы из X17, но еще и из X5, X10 и X7 вроде. Судя по переписке душмана, у него был крупный заказ от зарубежного спонсора на поиск любой научной документации в секретных лабораториях. Интересно. Я смотрю... Никогда не видел столько наемников. Тут сказано, что группа душмана и волкодава основная. Это как бы их основная база, что ли. Ну, была. Через нее проходили все основные бойцы, которые затем отправлялись вглубь зоны на поиски документации. Еще есть группа сатрапов в Лиманске. Видать, специально выбрал столь тихое место. Там они передавали курьеру заказчика добытые документы, а сами получали плату за работу. Есть группа Ары на армейских складах. Они то ли покупают, то ли воруют различные сведения у свободовцев. Отличную позицию заняла группа Пса на Янтаре. Судя по сообщениям, они держали под наблюдением научный бункер, были в курсе всех вылазок ученых. Полагаю, задание я выполнил? Да, конечно, славно поработал, сталкер.
Вот тебе в награду, возьми. Спасибо большое. Ого-го. Че стоишь? Винторез. Правда, без прицела. Ну, здорово. Фу-фу-фу-фу. Так, а этот не одевается. Этот одевается, этот одевается. Этот нет. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Какой же лучше? Вступи в долг. Помоги мирным людям. Ну, этот мне больше нравится. Блин, винторез это, конечно, классная штука, но мы с ним на перевесе. Так, хорошо. Все, теперь у меня только поговорить с лесником. Так, ну и на этом все. Спасибо большое за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И увидимся в следующих сериях. Всем пока.